Ну что ж, Охайо Даттебайо, сегодня у нас кое-что необычное. Уже не Наруто, а Джоджо Golden Wind. Это, не знаю, я как-то посмотрел Джоджо. Я не хотел его смотреть. Но теперь, походу, это одно из моих любимых аниме. Да. Сегодня у нас какой план? Открываем половину этой коробочки, потому что здесь 30 пачек, и я не хочу очень сильно затягивать видео. То есть открываем сегодня 15 пачек вот таких вот Джоджо. Ну, пачки прям кайфовые, Кстати, зацените артик Джорно Джованна на заднем фоне. Не до конца закончил, но к следующей части обязательно закончу. Ну а мы давайте будем открывать карточки. 15 пачек. Первая пачка погнала. Как мы видим, эти карточки от компании Little Dinosaur. В принципе, прикольная компания, но, как мы знаем, не официалы. Ну, начинаем с того, кого я не помню. Кстати, СР-очка достаточно кайфовая. Так, Польпа. Эрочка. Не помню, дедок, короче, который прятал Триш. Сама Триш. Эрочка. Ох, ё. Смотрите, какой Абакио, СССРка. Может, еще сзади. Вай еще и сзади немножко переливается. Ля, ну здесь СССРки просто кайф. Я думал, это УРка, если честно. Ну блин, вообще по кайфу. Так, ребятки, давайте по традиции в файлики прячем. СССРочки будут в красных файликах. Откладываем. Кстати, Вика говорит, здесь задники прикольные. На самом деле, да. Больше мне нравятся, чем по Наруто от динозаврика. Ну и вообще, сами карты прям кайфовые. На СР-очке вот такая вот задняя часть. Ну я опять же не помню, кто это. Открываем вторую пачечку. Давайте быстренько. Сейчас заодно проверим, насколько хорошо я знаю персонажей Джоджо. Здесь, если что, персонажи из пятой части Golden Wind только, поэтому вот так. Не помню. Дьявола. Контрацептив. Ой, Наранча. Один из моих любимых персонажей из пятой части. Миста СССРочка. Ну блин, ну вы посмотрите, как они переливаются. Это просто пушечка. И его Sex Pistols тоже немножко переливается сзади. Правда, совсем немножечко. Но блин. Если здесь в каждой пачке СССРки будут, я не помню как здесь, потому что давно смотрел распаковку их, то это будет круто, если СССРка в каждой пачке. Фух, блин, это такие новые эмоции, знаете, а то Наруто, нужно что-то новое открывать, интересное. Но опять же, только интересное. Так, Миста, СР-очка, ну смотрите, какая здесь тема, типа СССР-очка, арты похожие, но добавляются некоторые детали. Типа, окей, ну, можно было бы как-то и по-другому, ну да ладно. Так, Доппио. Лука вроде бы. Слезающийся глаз, да? Бруно Бучелати. Вечно его забываю. И опять же, Бруно Бучелати со своим Sticky Fingers, насколько я помню. СССРочка. Ну блин, просто пушечка. Пока что у нас собирается команда главных героев. Мне нравится. Честно, от карт по Наруто, от Каю, какого Каю? От динозаврика я так не кайфую, как вот Джоджо. Блин, никогда не думал, что так буду говорить. Ну реально, карточки по Джоджо просто огонь. Интересно, какие здесь УРки и сипишки вживую. Так, Ледяной колдун, не помню его имя. Опять Польпа. Опять дедок. Триш. Триш и дедок, походу, в паре будут идти всегда. И ультра редкий Бруно Бучелати со своим Sticky Fingers в таком золотом обрамлении. Блин. Ну, УРка я скажу... Не, в принципе, лучше. Мне очень нравится, как сделан стенд. Ну, кстати, задник в СССРке лучше. Как так-то, а? Да, так, где мой черненький файлик?
по стандарту. Редкие карты в файликах, черных у нас. И в отдельную стопочку. Так, открываем следующую пачечку. Так. Доставаем. Прошута вроде бы. Или как-то так. Ну, короче, чел, который состаревает людей своим стендом. Бруно, Бучелати. Похож, кстати, на Цукасу из Доктора Стоуна, но не Цукаса. Ты кто? Сорян, ребята, вообще не помню. Сипишка, Бруно и Абакио. Офигенно. Я хоть и не смотрела Джоджо, но мне нравится. Да, даже Вики... Да что ж такое, задники почему такие? Ну, блин, Сипишка по кайфу. Давайте, пожалуй, Сипишечку все-таки в вот этот вот боксик. Конечно, он не такой презентабельный, как от Каю, но, увы, размер карт не позволяет вставлять туда Джоджо от динозаврика. Так, чтобы не отсвечивало, вот так. Так, убираем карточки лишние и открываем дальше. Ух, капец. Я так долго ждал, но оно того стоило. Это новые эмоции, реально крутые. Ребята, если вам понравится, говорите, я в будущем закажу больше таких коробочек, чтобы собрать прям всю коллекцию. Дьявола, СРочка. О, Пальнареф, Жан-Пьерчик. Опять, прошутто или ризотто, или как его звать, не помню вообще, короче. Польпа и СРочка Абакио. Да, походу не в каждой пачке ССРочки, ну и ладно. Так, давайте дальше. Вроде открываю, а пачек особо не меньше. Типа, как-то странно. С Наруто так не работает. Так, СРочка Триш. Опять Польпа. О, это этот. Это уже, по-моему, ризотто. Давайте я подсмотрю, чтобы быть честным. Так, это у нас, господи. Да, ризотто Неро со стендом Металлика, но здесь стенда нет, ладно. Дьявола. Блин, почему я так долго вспоминаю? И СРочка Смертник. Не помню, как его зовут. Смертник у нас будет. Так, что-то ССРочки закончились, да? Давайте. Я очень хочу этого Джорна Джоуана со своим стендом Gold Experience. Очень хочу. Так, это у нас Чоколата. Вика смеется на заднем фоне, ну да ладно. Дьявола. Пеши. Доппио. И Жан-Пьер Польнареф. Вот такой вот. Блин, конечно, Польнарефа ужасно ухудшили. Типа, я понимаю, он состарился, но, блин, был такой прям мощный мужик. Да, так. О, Наранча. Не помню. Опять Польнареф. Абакио. Уа, ха-ха-ха. Ризотто со своей металликой на этот раз. Прикольная ССРочка. Нравится мне достаточно. Так, открываем дальше. Капец, видос уже 10 минут. Как так? Я аж быстро открываю, и всего 15 пачек. А так оно как-то долго тянется. И при этом интересно, понимаете? Чоколата. Доппио. Триш. Не помню. И... Не помню. Это вроде тот, кто создал то ли клона, то ли... Короче, неважно, все, забейте. Не помню и все. А то сейчас начну гадать, закопаю себя еще глубже. Я вообще не всех персонажей помню, только те, кто реально круто что-то сделали, мне запомнились. Так, это тот предатель. Не знаю, он, конечно, имел право выбирать, что хочет, но он решил уйти из команды, поэтому для меня он предатель. Даже имя его не хочу знать. Так, не знаю, Наранча. Ах, не помню его даже. Ладно, ну и контрацептив. Прикольненький контрацептивчик. А давайте открывать дальше. Давайте еще одну уэрочку какую-то крутую. Пожалуйста, давайте мне Джорна, я вас прошу. Предатель. Абакио. Не помню. Не помню. Сипишка!
Ё-ё, какая она кайфовая. Офигеть. Джорна с Мистой. Отбивает пули или... Короче, я не помню этот момент, но выглядит прям живенько. Прям очень живенько, мне нравится. Я хотел эту сипишку. Красивая. Давайте. Осталось у нас всего 3 пачечки. Делайте ваши ставки, выпадет нам что-то еще крутое, либо же нет. Так, открываем, доставаем. Чувачок. Бруно Бучелати. Секко, запомнил. И ризотто. Короче, нужно просто запомнить, что он звучит как блюдо итальянское или какое там, где они находились, не помню, вроде в Италии. Ризотто, и все, вы запомнили. Так, открываем предпоследнюю пачечку. Надеемся здесь на что-то крутое. Так, не помню этого челика. Предатель. Тоже чувак, не помню. Секка. Еще одна сипишка. Я боюсь, что нам во второй части ничего не выпадет. Типа, блин, Бруно и Джорна Джованна. Простите, я вот знаю главного героя, но вечно забываю Бруно и Джорна. Просто пушечная сипишечка. Блин, и что, прям не знаю. Такие эмоции необычные, знаете. Уже вроде привык к Наруто, а тут вроде, не знаю, глоток чистого воздуха. Просто нет слов. Офигенно. Так, контрацептив. Миста. Ризотто. Чоколата. И СССР-ка. СССР-ка. Вообще по кайфу. О, как много блестит, вы посмотрите. Вау. Вот это перелив сзади. Вот это мощь. Вот это я понимаю. Но на самом деле карточка прикольная. Поэтому круто, я доволен. Давайте посмотрим, что нам сегодня выпало в общей сложности. Секунду. Итак, ребятки, давайте посмотрим, что нам сегодня выпало. Вот я посмотрел, это Мелоне, который создал, так сказать, клона с крови Джорна. Вроде. Ну, короче, этот с компом, короче. Так, Ризотто со своим металликой. Бруно со Sticky Fingers. Миста с Six Pistols. Абакио. А его стенд я не помню. Давайте подсмотрю быстренько. Если вам, конечно, не составит труда подождать секунду. Муди Блюз. Я слышал Мульти Блюз. Ну ладно, будет Муди Блюз. Окей, прикольный у него стенд, мне его звук нравится. Так, Бруно Бучелати со своим стендом Sticky Fingers. Если честно, мне ультраредкие больше, чем сипишки нравятся. Не знаю почему, но как-то они уникальнее выглядят, что ли. Ну и 3 сипишки нам выпало сегодня, офигеть. Бруно и Абакио. Миста и Джорно. И Джорно и Бруно. Просто офигенно. Я очень рад. Поэтому, ребята, ставьте кучу лайков, и через одно видео выйдет продолжение этой распаковочки. И если хотите эти карты, заходите в магазин 336 Toys и заказывайте, и получайте бонус к заказу. Всем хорошего дня и пока-пока.